Закончилась манга «Человек-бензопила», которая выходила еще с 2018 года и вместила в себя целых 232 главы. Для любителей книг 24 том, в который и войдут все оставшиеся главы, появится 4 июня. Саму же концовку фанаты накрыли негативом, причем настолько, что в некоторых странах сжигают плюшевых пащит и устраивают помины Фудзимото. А все это из-за открытой концовки, которая толком ничего и не объяснила. Но тут кто-то откапывает интервью автора, где он говорит: вы смотрели «Большой Лебовски»? Этот фильм оставляет после просмотра всего один вопрос: это что сейчас было? Обожаю такое, обязательно постараюсь, чтобы мой человек-бензопила оставил у людей похожие впечатления. Ну что, выходит, переиграл, уничтожил, получается? Что по аниме, даты оно так и не заимело. Но, как заявляет Маппа, работа кипит.